Давайте поговоримо про оборонну зустріч у форматі Рамштайн. От вона розпочалася щойно. Чого очікувати від наших партнерів? Чи будуть якісь кардинальні зміни, якщо говорити про те, що Ллойд Остін наголошує саме на інформацію, яку на інформацію, яку він чекає від морської коаліції і від коаліції з протиповітряної оборони? От про що тут йде мова? основная задача сейчас Рамштейна создать, ускорить, переброску того, того, того уже обещанного нам вооружения по логистическим цепочкам. Дело в том, что в этой логистике задействованы несколько стран, иногда больше десятка. Мы же представляем, что даже переброска Соединенных Штатов или, допустим, переброска с баз американских расположенных в Европе – это несколько в несколько стран, которые участвуют во всей этой логистике, потому это основное сейчас. Надо очень быстро напитать линию фронта достаточным количеством вооружений. Это это вот то, что мы ждем сразу сходу. А от, те коалиции, которые, о которых говорит Остин, это две основных: морская, которая в основном руководит Великобритания, воздушная коалиция которую взяли взяла на себя управление и Дания, и Нидерланды, и Британия, кстати, в том числе, Франция подключилась, то есть основные страны именно в, в, в авиационной тематике, которые задействованы, естественно, Германия. Мы будем ждать все-таки захода первых самолетов в 16-х, то есть уже долго переговаривали. Слишком пауза затянулась. Летчики давно уже летают соло, инженерно-технический состав готовы, аэродромные готовы. Все ждут как раз от белого дома разрешения на передачу самолетов. Это мы тоже прекрасно понимаем, оно уже затянулось уже второй год, даже может третий, можно так сказать, уже скоро третий год пойдет, как поманили. Нас на, на, этими самолетами, еще помним, 22 год, 100 миллионов долларов выделенных на обучение. И так они ушли в песок. И вот мы уже третий год ждем, чтобы F-16 показали и поддержали наши войска на линии фронта. Нам сейчас их катастрофически не хватает, потому что отогнать самолеты Су-34 с кабами российскими как раз, Могут и F-16, плюс достаточное количество зенитно-ракетных комплексов с дальностями больше 100 километров, которые могут работать. Вот эта пара, как минимум. Поэтому ждем от этого Рамштайна как раз решение этих вопросов. Может быть и в ближайшее время увидим некоторые позиции, которые будут решаться на этом Рамштайне. От власне Осін сказав, що найближчі місяці в Україні будуть вирішальними, найближчі тижні він навіть сказав. Це насправді фраза, яку ми досить часто чуємо, зокрема, і від там закордонних наших партнерів, і так далі. Але зараз на правду, от в рамках цього цієї наступальної операції, яку розгорнула Росія, от як розцінювати слова міністра оборони Сполучених Штатів? Россияне пытаются растянуть по фронту наши войска, уменьшить плотность войск на основном направлении, Донецком. То есть у них как стояла никуда она не делась, не ушла. Это задача выхода на, област... на границы Донецкой области, на административные границы. Потому давление в сторону Покровска сейчас не только с востока, со стороны Донецка, на Карловку и на Курахова, еще и с юга, со Старомайорского, через Новоселку, на Покровск будут, будет усиливаться и действительно в ближайшее время. То есть российские войска заканчивают формирование линии боевого соприкосновения в районе Харьковщины, связав наших несколько бригад на этом направлении, заставил перетянуть, перебросить туда дополнительные резервы, опять же, снятые с восточного и южного фронта. Потому что россияне заканчивают это формирование, и где-то действительно через несколько, в течение нескольких недель до, до захода основных поставок боеприпасов, они пытаются успеть в это окно возможностей, потому однозначно будут давить. Почему все сейчас об этом и говорят. Все зависит напрямую именно от скорости поставок и от количества боеприпасов и номенклатуры той техники, которая нам была обещана и передается. И вот чем быстрее это все придет, тем меньше времени у россиян Будет на выполнение боевой задачи на выход до границ Донецкой области и, естественно, они пытаются успеть, успеть, пока мы не перевели уже в такой режим серьезного тотального уничтожения все наступающие части российских. Ви говорите про те, що більше буде акцент, все ж таки, на сході України зараз, якщо говорити там про Сумщину, до прикладу, то в інституті вивчення війни зазначають, що можливо на Сумщину зараз для Сумщини немає такої серйозної небезпеки а от на Харківщину ворог може піти вдруге. Зокрема, вдруге може повторити спробу захопити саме Вовчанськ. От Наскільки така вірогідність є, якщо росіяни вони вже в принципі. Побачили, що наскільки я розумію, що наші оборонці досить потужні на цьому напрямку, і їм там ну немає чого ловити, скажімо так. Ну, направлення на Волчанск, це все таки локальна операція. Це не масштабні действия, там наступлення на Харьков або розворачування сил средств на полу фронті, якщо смотрети. на госграницу между Украиной и Россией по границам Брянской, Курской и Белгородской областей. То есть это локальная операция, которую россияне действительно могут проводить, опять же, исходя из того, что они уже находятся в Волчанске. Волчанск 4,7, от 4 до 7 километров от линии границы, это, это так называемая линия обороны, этот город или поселок большой, он встроен в общую линию обороны, и потому будут пытаться россияне, естественно, там продвигаться, используя городские постройки, то есть в этих городских боях. Но еще раз повторюсь, это не локальная, это не масштабная проблема, это локальная операция. Естественно на серьезную глубину они там на данный момент продвинуться не смогут из-за двух причин. Первое, то, что у них не хватает сил, средств, нет резервов. На это направление резервы не перебрасывались еще российские. Ну и у нас развернуто уже вдоль линии обороны, развернуто достаточное количество сил, средств для того, чтобы остановить российские войска, использовать эту серую зону, на которую они зашли там от 4 до 10 километров в глубину, использовать как полигон для уничтожения россиян. У них задача будет стоять связывать наши войска. Они никуда оттуда не денутся, то есть пока последний россиянин там не погибнет. Потому этот полигон здесь так называемый проблема российского политического уже руководства. Они поставили задачу пытаться там связать. И россияне ничего, ничего не сделают. не имея стратегической какой-то перспективы. Абсолютно там нет никакой, там Харьковым однозначно не светит. То политическую задачу, вот, во-первых, поднять какой-то более-менее положительный момент по захвату наших сел на этом направлении, плюс связать наши войска не будут выполнять. Причем они будут пытаться расширить. Им не так Задача стоит, допустим, вглубь зайти территорию Украины, там по Харьковщине, даже в районе Волчанской, как расширить географию линии боевого соприкосновения вплоть до Сумской и Черниговской области. Даже малыми силами вот задача стоит, связать, связать наши части. Они могут в ближайшее время начать боевые действия такого же уровня беспокоящей операции. Это не это формирующие беспокоящие операции и в районе-то тех же сум Суджи и дальше в сторону Черниговщины, напротив э, тех же Клинцов и э, Климова, то есть это Брянская область, это как раз уже по с Беларусь. Э, для с точки зрения военной, это правильный, есть в этом логика, правильный подход попытаться растянуть наши войска еще там плюсом 500 километров. Якщо говорити про те, що Тостін на цьому ж таке засіданні форматі Рамштайн заявив про те, що зброя для України вона вже в дорозі, і Україна може в майбутньому розраховувати на стабільні поставки зброї та боєприпасів від сполучених штатів. На вашу думку, все ж таки чи позначиться це на лінії фронту найближчим часом, і яку яких, скажімо, поставок ми нині потребуємо найбільше? От що очікувати від сполучених штатів? Боеприпасы не только в дороге, они уже на линии фронта, они уже работают. И без этой аварийной, можно так сказать, помощи мы бы не устояли, не удержали бы линию фронта. Нам бы пришлось отходить как минимум на вторую линию обороны в районе Донецка, то есть отходить от Часовьяра. Потому здесь прямое участие американских, американских политиков, которые приняли решение о выделении 60 миллиардов, мы тут же получили практически такой аварийный пакет американских боеприпасов, которые стабилизировали фронты в районе Часовьяра и в районе Очеретина и южнее в районе Угледара. То есть, по большому счету, как раз прямое участие. И вот дальнейший, естественно, заход техники, боеприпасов, который будет нужен в ближайшее время, это увеличение количества боеприпасов САУ. То есть, уже есть по некоторым позициям, Недостаток в том числе и стволов. Боеприпасы заходят, стволов мало. То есть самоходные артиллерийские установки, бронетехника сейчас нужна. Это все-таки расходный материал. У нас некоторые бригады вообще без брони. Без брони. Не, не мотопехотные, а просто пехотные части. Потому очень важно как раз от, от американцев увидеть именно это, это направление. Плюс ракеты для системы ПВО, зенитно-ракетные комплексы армейского уровня, ПЗРК, которые уже, кстати, подошли на линию фронта. И мы видим работу наших бригад. И там часть в основном из ПЗРК выполняет эти задачи по уничтожению российских самолетов. Сушки, Су-25, К-52, несколько уничтожено за пару недель это будет все продолжаться. И это, естественно, чтобы это продолжалось, это надо все видеть. Но и впереди все-таки хотелось бы увидеть F-16. Пусть это будут не американские, это, но, по, крайней мере, разрешение или команду на передачу нам этих самолетов от стран, на партнеров, мы бы хотели, конечно, увидеть. Именно самолетов сейчас не хватает так как россияне активизируют, увеличивают количество самолетов вылетов, активизируют обстрелы КАБами. А это авиационная бомба это основная, пусть планирующая, но это основное средство поражения на любой войне. То есть ни артиллерии, ни FP-дроны, ни ракеты, ничего не может сравниться с работой авиации, бомбардировщиков, которые начинают сбрасывать авиационные бомбы разного калибра, но, но тем не менее, каждый самолет может нести примерно 10-12 авиабомб, если бомбардировщик даже уровня тактического. Если эскадрилья заходит, или авиационный полк, или бригада, на земле практически ничего живого не остается. Потому для нас это очень важно. Не дать возможности работать российским бомбардировщикам, корректированными авиабомбами. А это, может, с этим может справиться либо зенитно-ракетные комплексы большой дальности, либо f 16 От про F-16 ви заговорили. Президент Володимир Зеленський напередодні відзначив, що ключову роль можуть зіграти ну, велика кількість машин, скажімо так, він говорив про 120-130 винищувачів такої кількості, поки що Україна не отримає те, що ми матимемо, от найближчим часом, те, що там данія має передати, в тому числі чи може це якось підсилити зараз наш фронт і чи підсилить ось та кількість ті. там 12 машин, что э, нам передадут э, э, загалом ситуацию на фронте. Для выполнения боевых задач в полном объеме по одному из направлений. Надо одна бригада. Это около 40 самолетов. Это 3 эскадрильи по 12 самолетов, 36 самолетов. Звено управления 4 самолета плюс э, несколько спарок коэффициента 1-2. То есть 40-50 самолетов это одна бригада. Так это только на одно направление. У нас три направления, потому... что из реалии это минимум 120, а так реально 130 самолетов. То есть три бригады у нас должно быть полноценных с трех эскадрильных. Потому в этом смысле президент прав, чисто технический вопрос в выполнении задач. То есть если в широком, полном объеме, то это задача не только завоевания превосходства в воздухе в режиме работы противовоздушной обороны, это и наступательные задачи. Причем наступательными задачами может справиться даже одна бригада, то есть 40-50 самолетов по одному из направлений. Вот одно из оптимальных вариантов это использовать, как только подойдет именно такое количество самолетов. очень важно количество. Потому что каждая эскадрилья или, каждая, или там определенные звенья будут заниматься своей работой, она разнонаправленная. Начинается система радиоэлектронной борьбы э, и заканчивая штурмовыми и бомбардировочными операциями. Поэтому минимальное количество 40 самолетов. 12 самолетов, ну, то есть эскадрилья она может использоваться только в качестве э, летающих пусковых установок для проти противоракет э, АМ-120, то есть в режиме противовоздушной обороны, не более того, прикрывая какой-то из э, секторов нашей страны или прикрывая, работая в паре с системой противовоздушной обороны наземных зенитно-ракетных комплексов, то есть тот же «Патриот» или «СМТ» или работая в паре с ЗРК средней и малой дальности. То есть в полном объеме, конечно, 12, 6, 12, даже 2 эскадры, 2 2,4 самолета, они используются просто не могут. Нужна как минимум бригада, это от 40 и дальше. Зараз от Британія закликає вкотре знову Німеччину, аби ті надали нам свої тауруси. На вашу думку, чому знову виникла мова за ці далекобійні ракети, якщо раніше вже Олаф Шольц досить чітко дав зрозуміти, що таурусів в Україні не бачите, але була розмова про можливий такий варіант, що Німеччина надає свої тауруси Великій Британії. Британія нам відповідно Storm Shadow. Ну, оптимальный вариант, наверное, не так. Передать Британии Таурусы, а Германия получит Шторм а Таурусы пойдут нам уже только от Великобритании. Там такой ченч возможен. Но, скорее всего, сейчас все это за вопросы по решению о передаче или не передаче Таурусов, они завязаны на проведение в Германии спортивных мероприятий в ближайшее время, это где-то через полтора месяца и проведение выборов в Европарламент. Там очень такие болезненные вопросы, которые не хочет усугублять на данный момент, не хочет усугублять. Шольц. Потому, я думаю, после проведения спортивных мероприятий, после проведения выборов в Европарламент, быстрее пойдет решение именно передачи Таурусов. Неважно, напрямую или через Великобританию. На Нутаурусы мы точно получим, почему ваш вопрос решен по Атакамсам, это важно. То есть было принято решение Белым домом передать нам 300 километровые Атакамсы, которые очень хорошо себя показали в работе по Крыму. Мы это видим сейчас и по Севастопольской бухте уничтожение российских кораблей и повреждение, уничтожение аэродромно технического оборудования систем ПВО и авиационного парка российского в аэродроме Бельбек. Это работа как раз Акамса. Это 300 километров, то есть 300-километровые ракеты. А это значит, у Шольца уже нет такого первенства в передаче нам ракет большей дальности, а значит и боязни. Но остаются моменты политические, еще раз повторю, связанные чисто с выборами Европарламента и спортивными мероприятиями в той же Германии. Якщо говорити про ось рішення наших партнерів не бити, скажімо, по території Росії, президент говорив про те, що це для нас досить складно, тому що ми воюємо фактично із зав'язаними за спиною руками. От на вашу думку, все ж таки Британія, яка зараз надала нам таку можливість, чи буде рішення інших західних партнерів, якщо говорити про те, що зараз вже є знаєте такі певні певне рішучість наших партнерів, ми бачимо там кількість зброї, яка постачає. визначається швидкість цієї поставки. Чи може бути ось для нас рішення, зрештою? решение, оно, скорее всего, уже принято. Мы, исходя из той информации, которую дает даже российское официальные лица, мы работаем хармами по территории Белгородской области. Харм — это противорадиолокационные американские ракеты, которые уничтожают радиолокационные станции российских зенитно-ракетных комплексов и систем радиоконтроля, радиолокационного контроля. Потому россияне уже неоднократно показывали и видео подтверждения давали о том, что работает именно ХАРМ, у него специфический заход на цель. И также так же сама есть информация, опять же, от россиян, подтвержденная ими о работе хармов. Хармы, не хармы, а хамеры. Это Планирующие авиабомбы со стартовым ускорителем, можно говорить, ракеты, хотя заходят на цель уже как по баллистической траектории. Потому такие комбинированные снаряды, которые нам передают французы, и работу эту подтверждают россияне по, по белгородским военным объектам. А значит, скорее всего, решение принято, потому что мы уж точно без разрешения наших партнеров эти вопросы не решали. Не, не выполнили бы. Значит, раз решение есть, то, скорее всего, это дело времени, когда к такому решению подтянутся другие страны, и мы начнем работать в том числе и боеприпасами других, других, других стран НАТО или наших партнеров. А вот риторика, информационный поток, он может быть разновекторным, разнонаправленным, как раз для создания с одной стороны белого шума, с другой стороны попытками ухода от юридических, можно каких-то преследований судебных, ну и так далее, и тому подобное. Может быть, это и правильно. Пусть говорят что угодно, могут запрещать, разрешать, планировать какие-то такого рода вопросы. Главное, чтобы давали выполнять боевые задачи. Вот по некоторым позициям, еще раз повторюсь, россияне уже подтверждают эту работу. Тут буквально росіяни ж таки в своєму телеграм-каналі написали про те, що нібито цієї ночі три ракети, нібито вони пишуть, що це Атакамс, вдарили по причалу в тимчасово окупованому Севастополі, і нібито був вражений російський малий ракетний корабель циклон. А в той же час напередодні було уражено російський тральщик. На вашу думку, про що свідчить ось така тенденція, що ну принаймні росіяни повідомляють, не все підтверджують наші військові сили, е, е, сили оборони, наші військові. Але про що свідчить ось така тенденція, що ми там щоночі б'ємо по Севастополю і маємо якісь от такі е, подібні успіхи? Малый ракетный корабль, о котором говорят россияне, который поврежден или уничтожен, это последний крымский, который находился в Крыму, это очень важно. Корабль ракетный, который мог бы работать теми же калибрами. Потому если мы действительно его уничтожили, подтверждения пока с нашей стороны нет. То есть пока ни Главное управление разведки, ни Генштаб не подтверждал именно это уничтожение. Но, тем не менее, если это произошло, то это последний в Крыму находящийся ракетный корабль, который мог работать калибрами по нашей территории. Это, в принципе, хороший такой улов, если это так действительно так. Ну а то, что мы каждые сутки, каждые сутки работаем разными средствами поражения, это и Нептуны, это и Атакамсы, которые вот нам передали 300-километровые, причем не только М39А1 кассетная, а скорее всего М48 и М107, это уже осколочно-фугасные, причем у них круговое вероятное отклонение очень маленькое, там в метрах исчисляется, и стоящий на приколе корабль точно будет уничтожен, если он будет отслежен, подтверждена его месторасположение, и дальше будет выпущено достаточное количество ракет. Работают ракеты ADM-160, постановщики поймех, почему наши ударные ракеты проходят, то есть они слепят ПВО противника, и дальше уйдет уничтожение либо ПВО, либо кораблей, либо, как вот было уничтожение самолета, аэродромно-технического оборудования, на том же Бельбеке. Это будет продолжаться ровно столько, сколько у нас будет идти поставки, почему и очень важно, решение Оскина, решение Рамштайна о бесперебойных поставках такого рода военного, военной продукции. Мы тут же ее будем использовать в дело, накапливать никто не будет. Есть определенное понимание опасности накопления, там, складирования. То есть как только будут заходить эти боеприпасы, они тут же будут использоваться. Почему здесь важно не только большое количество, а еще и ритмичность, определенная ритмичность поставок чтобы мы не накапливали под удар россиян, не накапливали эти боеприпасы. А я думаю, это будет продолжаться в ближайшие ну, несколько месяцев точно. То есть до выборов президента Соединенных Штатов поток этой, этого военной амуниции он не уменьшится. От власне те, що ви щойно сказали до виборів президента Сполучених Штатів зараз, до речі, вже лідери великої сімки там говорять, яким чином можна допомогти Україні з замороженими активами, там російськи, надана Україні ще додатково 10 мільярдів доларів кредиту. Хочеться запитати вас: от в ці 10 мільярдів наші партнери хочуть дати до виборів президента Сполучених Штатів, тому що заявляють про те, що основна частина допомоги від Сполучених Штатів. Тів, а саме орієнтовна сума в 50 мільярдів доларів буде використана протягом літа цього року. Ось така потужна американська підтримка. На вашу думку, все ж таки чи дійсно це так, чи дійсно нам можуть за літа цього року надати допомоги аж на 50 мільярдів доларів, і яким чином може змінитися в такому випадку ситуація на лінії фронту? Ну, исходя из э, той ситуации, в которой мы сейчас оказались, и наши партнеры в том числе, э, они слишком долго думали э, с передачей техники, с передачей э, финансирования, принимали решения, мы это видели прекрасно, затяжка э, произошла, причем она больше опасна э, и для американцев в том числе. Для американцев имеется в виду до Белого дома, да, да, так как наша борьба с Россией она вплетена в политические, в политическую кампанию по предвыборную и э, проиграть. Это практически проиграть эту кампанию, военную кампанию, это практически проиграть и политическую кампанию. Потому сейчас Белый дом уже даже вынужден будет нам помогать в, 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 выполнять боевые задачи. Почему и видно сейчас это стремление. И в принципе мы его однозначно поддерживаем двумя руками, будем поддерживать всех, кто нам помогает в, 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 в уничтожать россиян. И те 60 миллиардов долларов, которые были выделены, их могут просто приходовать, то есть использовать. Это не значит, что мы там на 50 или 60 миллиардов получим прям именно железо. Нет, их запустят в производство, их запустят в выполнение определенных программ под это производство, под обучение, под транспортировку. То есть там целый процесс. Единственное, что действительно он, они могут все деньги, в течение нескольких месяцев запустить. Железо мы будем получать в течение практически года, потому что некоторые позиции, которые сейчас будут проплачиваться, они только будут ставиться на конвейер, и мы их получим в следующем году. Ну, ничего страшного в этом, конечно, нет. То есть нам воевать долго еще, как минимум, не один год, потому такие программы долгосрочно, они тоже должны поддерживаться. Но вброс этих денег, конечно, даст нам возможность и удержать фронт, и по некоторым позициям, может быть, даже планировать, опять же, если зайдет достаточное количество авиации, без нее никак, планировать по некоторым направлениям контрнаступательные действия. И за эти деньги в том числе. То есть, а это будет уже положительная динамика наших контрнаступлений, будет положительно, естественно, сказываться на предвыборной кампании в белом доме. Пане Романе, я дуже дякую вам за ту інформацію, яку ви нам надали. Роман Світан, військовий експерт, лічок інструктор полковник запасу української армії, поговорили про ситуацію на фронті, про поставки американської зброї, про допомогу наших західних партнерів, зокрема, про те, яким чином може змінитися ситуація на фронті та чого чекати від харківського наступу. Про все це почули від Романа Світана. Ну і дійсно, нині триває важливе для нас засідання у форматі Рамштайн Ллойд Остін. Нині там головує. І з останніх новин те, що те, що вже відомо зараз, що дійсно Сполучені Штати вони продовжують стояти, як сказав Лайд Остін, пліч опліч з Україною, і серед нині загаль найнагальніших е, потреб у топ-пріоритетах, як сказав пан Остін, це е, системи ППО для України, снаряди до цих систем, аби Україна могла якнайшвидше закрити своє небо.